Абсолютно точно знаю, любой, кто настаивает на продолжении войны, является мразью. Смысл этой войны был: побелить бюджеты НАТО, наделать около 15 тысяч трупов. Порошенко, он вор и сын вора, а его отец сидел за хищение социалистической собственности. Кличку Ширман, голова, которую едят. Они плевать хотели на любые минские договоренности, они за тем же самым, чем занимались 90-е, только теперь с большим количеством оружия. И все, чего мы добились, это сдали восток. Я помню в незапамятные времена, когда она еще была жалкой барыгой и видела ее в СИЗО в 95-м году. И она была совершенно не похожа на будущего выдающегося политика. Но в конечном итоге она потеряла товарный вид, доверие. И ей теперь только поют песню группы «Ленинград» «Ехай известно куда». Всю эту публику тупо перевешивают по фонарям. Тому, что они вообще не способны ни к какому управлению страной, как таковому, им даже в голову не приходит, что в государственную инфраструктуру надо что-то инвестировать, а не только воровать. Они развалили все, что только могли. Вот эта вся мразь, которая пришла. Неужели нельзя было просто грохнуть январь и порешать свои вопросы внутри себя? Они разломали страну, они полностью страну обесценили, как. У этих людей хотя бы зачатки мозга.